Хотим, мама. Папа, папа, можно закопать тебя в песок? Пожалуйста, пап. Ну, ладно. Да! Пеппа и Джордж закапывают папу свина в песок. Потише. Все. Теперь ты не сбежишь. Моей голове немного жарко. Принеси мою шляпу. Ну, скажи, пожалуйста. Пожалуйста, принеси мне шляпу. Хорошо, папочка. Спасибо. Пожалуй, я немного вздремну. Джордж, давай делать куличики. Пеппа и Джордж делают куличики. Сначала набираешь песок в ведро. Вот так. Потом переворачиваешь ведро. И поднимаешь ведро, и вот он. Куличик. И вот он. Еще один куличик. Пеппа, Джордж, домой. Не забывайте свои вещи. Проверим, ничего ли мы не забыли. Полотенце, сумка, зонтик и надувной мяч. Мы все взяли. Мы точно что-то забыли. Ну да, мы забыли шляпу. Папа, мы забыли папу. Да, мы забыли папу свина. Что? Что? Папа, мы тебя чуть не оставили, но Джордж про тебя вспомнил. Я рад, что Джордж про меня вспомнил. Ha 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 ha